выборы проходят так спокойно, нормально. Значит, на 12 часов у нас уже проголосовало 18%. Может быть, из-за погодных условий как-то явка вроде пока не очень. Мы были на первом туре здесь, так, тоже я была на этом же участке, так я вам хочу сказать, приблизительно такая же самая. Приходят очень такие пожилые люди, молодежи очень мало. На нашем участке молодежи практически нет. Я считаю, допустим, что не идут молодежь, потому что она разуверилась в этой справедливости. Понимаете? Потому что кругом, где мы не посмотрим, везде мы видим только обман. Везде обман. Купить не это самое не предлагали, но, как вы видите, по, всей нашей, по всему нашему городу, везде это самое дает нам. Таким, і я, пенсіонірів за 500 рублей, а всім взагалі жителям міста по 300 рублей. Молод не йде голосувати. Ну, я думаю, знавірилася. В чому? Ну, в кандидатах і в тому, що вибори щось змінюють. Відомо, що багато чинігівців підкупають. Чи пропонували вам купити ваш голос? Мені ні. А якщо б запропонували, продали би? Ну, гроші взяв би, голосував би все одно, так, як я думаю.